на микрофоне. Спросите лучше мою банду, она на районе. Если ты расстроен, больше не расстроен. Береги тылы, пацан, останешься на воле. Эй, ее амбал мне навешал с утра брикетов. Теперь я в кассе тружусь, делаю чеки. Моя панама тяжелее твоей хрени. Мой белый тратит эти фишки, не жалея времени. Пацан на лютом хасле, не упади в грязь. Грязные купюры 102-е несут в пасть. Сидишь в берлоге или можешь и имеешь власть.